Сегодня сразу два рецепта из картофеля. Берем 2 или 3 штуки картофеля среднего размера и натираем на крупной терке. Натертую массу слегка солим и перемешиваем. Оставляю ее буквально на 5 минут, чтобы картошка отдала лишнюю влагу. Пока процесс идет, займемся ароматной составляющей нашего блюда. Хорошо вымойте зелень. Сегодня я использую петрушку, но это может быть и укроп, и зеленый лук, или любая ваша любимая зелень, которая есть в холодильнике. Нарезаю. Дальше беру яйца и добавляю специи. Выбираю копченую сладкую паприку, а также черный молотый перец. Соль на этом этапе можно не добавлять, так как она уже есть в нашем картофеле. Здесь отлично будут смотреться кориандр, сушеный чеснок или даже щепотка сухого базилика. Тем временем картофель пустил достаточно сока. Отжимаю его, соединяю подготовленный картофель и ароматную яичную смесь. На сковороду наливаю растительное масло и включаю нагрев на средний уровень. Тут есть нюанс. Картофель очень любит сливочное масло, и зная эту маленькую хитрость, добавляю небольшой кусочек к растительному. Не перегрейте масло. Высыпаю примерно половину нашей картофельно-яичной смеси на горячую поверхность и разравниваю. Теперь беру натертый твердый сыр и щедро распределяю его по центру. Сверху закрываю оставшимся картофелем. Накрываю крышкой и оставляю томиться на медленном огне. Аккуратно переворачиваю эту вкусную горячую закуску. Даю еще несколько минут до полной готовности. И невероятно быстрая закуска из простых ингредиентов готова. Аппетитная картошка подойдет как основа. Сюда салатик и вкусный завтрак или обед готов. Переходим ко второму варианту приготовления картофеля. Нам понадобится сырой картофель, который очищаю и натираю на терке. Пока занимаемся картошкой, можно уже налить немного масла на сковороду и поставить ее разогреваться на средний огонь. Натертую массу выкладываю на сковородку и разравниваю. Нам нужно получить ровный тонкий слой по всей поверхности. Сковородка у меня диаметром 24 см. Накрываем крышкой и ждем буквально 3 или 5 минут. За это время картошка должна хорошо зарумяниться снизу и стать пластичной. Список всех продуктов вы найдете в описании под этим видео. Дальше беру плоскую тарелку, накрываю ею сковороду и, придерживая рукой, переворачиваю. Теперь, когда блинчик вернулся на сковороду, поджаренной стороной вверх, добавляю соль, прованские травы или любые другие любимые специи. Если вы еще не подписаны на канал, сейчас самое время это сделать. Обязательно включите колокольчик оповещений, чтобы не пропускать новые видео и всегда иметь под рукой идеи, что приготовить сегодня. На поверхность нашего картофельного основания выкладываю нарезанные тонкими кружочками помидор. Это добавит сочности. Сверху посыпаю натертым твердым сыром. Снова накрываю крышкой и доготавливаю еще пару минут, пока сыр полностью не расплавится. Нарезаю петрушку и посыпаю готовое блюдо прямо перед подачей. Наше простое и потрясающе вкусное блюдо полностью готово. Напишите в комментариях, какой из двух сегодняшних вариантов вам понравится больше. Если этот рецепт был вам полезен, поставьте лайк. Огромное спасибо за ваши теплые слова под прошлыми выпусками. Читаю каждый ваш отзыв, и они меня очень вдохновляют. Заглядывайте на канал чаще. Приятного аппетита!